Мне это нужно. Это моя кровать. Откуда в комнате владельца канала Фривод моя кровать? Ну что, сама переставила? Где моя кровать? Отдайте. Повернуть не могу. Сюда. А потом я ее переставлю на пока поставлю в комнате стрима сюда, а потом, если она не захочет, двухэтажный.
М-видео. Ребята, мы Нам не все равно, что сюрпризы бывают